Витаю вас в эфире информационно-аналитичная программа «Диалог» у нас у студии. Владимир Гришин – заслуженный артист Украины. Витаю вас, пане Володимире, с Новым Роком. Спасибо огромное, дорогие друзья. Пользуюсь случаем, я от всей души хочу поздравить наших зрителей, всех черниговцев, не только всех черниговцев, всех наших украинцев с наступившим 2016 годом. От всей души пожелать вам, друзья, счастья и здоровья мирного неба головой, и самое главное, душевного спокойствия. Потому что душевное спокойствие, по-моему, это самое э, э, понятие, которое совмещает в себе все то, что мы сами хотели бы себе пожелать. Пане Владимире, мне кажется, вы меня погрожаете. Ни в коем случае. Я просто стараюсь, знаете, так вот кулаком загнать счастье в нашу светлую действительность. Так, пане Владимире, как вам кажется, насколько эта действительность будет светлой в этом году? И что необходимо сделать, чтобы она и была? Вы меня склоняете на то, чтобы мы с вами поговорили на тему политики? Мне, кажется, родина я, знаю, я, я, я вам должен сказать откровенно. Когда я учился в Тбилисской консерватории государственной, педагог мой, Джамал Аполлонович Лордки-Панидзе, всегда говорил, Володя, там, где политика искусству хода нет. Вот это его слова, я абсолютно спокойно об этом говорю. Но тем не менее можно было, конечно, несколько слов сказать. Хочется верить, что у нас сдвинется все в лучшую сторону. Хочется верить, что наши э -э, дорогие уважаемые депутаты э -э, будут думать в первую очередь о процветании государства. І собственного народу. І тільки потім о каких-то других проблемах. Я думаю, вот це это все тут в двух мнений бути не може. Так, це мені зрозуміло взагалі, то я хочу з вами поговорити не про політику. Політики і так дуже багато в нашому житті. Про музику, про духовність, про спів. От коли ви почали співати? Вперше. От Ви пам'ятаєте, коли вперше заспівали? Чи вам, може, мама розказала? Я сколько помню себя, я пел всегда. Я а что вы спевали? Ой, я помню, маленького мама ставила, тогда, знаете, была Тамара Миансарова до сих пор, вот, мне помнится, певица советского времени, молоденькая девчонка совсем, она э, прозвенела по всему Советскому Союзу, тогда песня э, «Солнечный круг небо вокруг» помните, а да? А нагадаете, может кто-то и не знает Наспеваете? Ну, сейчас, понимаете, таким голосом петь эту песню. Солнечный круг, небо вокруг. Это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце. Ну и небо, и все, что мы с вами любим, все, что лучшее в нашей жизни, пусть оно будет с нами всегда. И вот эту песню, я помню, мама песню. меня оставила, я еще маленький был. Я сейчас не буду говорить, сколько мне было лет, потому что я, ну, такой вот чуть только начинал соображать на табуреточку, я, когда приходили гости, я с удовольствием вот это все декламировал и пел эти песни, Необходимо. которые остались, я прошу прощения, до сих пор в душе. Це как це як і са, і всі народні пісні, істоки яких для всіх нас є ну, на мой взгляд, нескончаемым источником всего істочником всього самого доброго. Ну, якщо музика справжня талановита, то вона новіки залишається в серці, в думках і в душах людей. Скільки б століття тысячелетий не пройшло? Ви абсолютно правы. пане Володимире, давайте розкажіть про себе. Де ви народилися? Яка у вас родина? Де ви навчалися? Я родился в России, далеко отсюда, 2000 километров. Это город Астрахань, город Рыбаков. 25 километров от Каспийского моря. Так что с рыбой был, связан с детства. Я же так вышло, что а, далеко сдается от моря. А вот я как раз сейчас вот подведу, в общем-то, как я надеюсь, нашим телезрителям будет интересно. Это вот такая вот жизненная перепетия, жизненная история. Я пел с детства, выступал в различных самодеятельных коллективах, в школьных хорах, в вокально-инструментальных ансамблях. Первая профессия, кстати говоря, у меня строитель. Я закончил Астраханский строительный техникум. И после призыва на срочную службу в армию, Остался в пограничные войска, за Кавказский пограничный округ. Остался в городе Тбилиси в, на сверхсрочную службу в ансамбле песни и пляски за Кавказского пограничного округа в дальнейшем при Комитете госбезопасности. Без отрыва, скажем так, от производства, как принято у нас говорит, закончил Тбилисскую государственную консерваторию. Работал в дальнейшем в оперном театре города Тбилиси именно, Поляшвили. И вот так сложилась судьба, что именно в Тбилиси совершенно случайно встретил Чернигивчанку. Ага, то ну, полки. Французы как говорят, шашлыфам Ищите женщину, правда. Ищите, приехал и до Чернигова. Вот так выходит. Вот. Вот так сложилась судьба. И я Но ничего вы, не смог. Вы жалкуете про то, что вы взрываете? Ну, ни в коем случае. Ну что, у меня жена великолепная. Я ее недостойна, я вам честно скажу. Я ее недостоин. Жена прекрасная. У меня двое чудесных детей. У меня двое чудесных внуков. Я от души желаю всем, и нашим зрителям, всем украинцам быть Почему я сказал с самого начала нашей встречи, я подчеркнул душевного спокойствия. А душевное спокойствие подразумевает и какую-то внутреннюю уравновешенность, и успокоенность ну, своим каким-то положением и на работе, что, собственно говоря, я подчеркиваю, том, что работа, которая, моя работа меня удовлетворяет, я очень люблю то, что я делаю. Пане Володимире, у зв'язку з тим, що ми з вами зустрічаємося в новорічно різдвяні свята, якраз такий момент, коли здійсняються будь-які мрії, навіть саме неймовірні, от якби вам казали, що у вас є можливість повернути своє життя назад і все почати спочатку, ви б так само б жили, як жили. Чи можливо щось би змінювали у власному житті? Я думаю, что в жизни каждого человека есть моменты, которые он бы хотел изменить. Наверное, если мы с вами вспомним о том, что даже машины иногда дают сбой, надо сказать откровенно, что у каждого человека в жизни бывают ошибки. И я бы, конечно, постарался изменить некоторые моменты, которые в какой-то мере повлияли в чем-то негативно. На Я думаю, у кожного чоловіка нормального є такі. Тобто, коли сидить Манеси. у студії якогось телеканалу, поважна особа і говорить нам з екранів, що все, що в неї все в житті було, вона з цим погоджується і все прекрасно, то лукавство. Я думаю, так. Да, абсолютно вірно. Такого не буває. Звісно, такого не буває. Пане Володимире. Ви працюєте в філармонійному центрі фестивалів та концертних програм у Чернігові. Я навіть не уявляю, як можна. Поревнивать вот оперу от Белиси и Черниев можно? Если любишь свою работу, если уважаешь людей, с которыми работаешь, если видишь перспективу в этой работе и если ценишь внимание и любовь своей публики, то возможно. Я думаю, в этом ничего нет особенного. А за что вы я, уважаете я, его? Я вас, Ирина? Ирина? извините меня, я, я вас перебью, но я скажу вот такую вещь. Есть такое выражение, хватает звезды с небес, да? Ну, обычно говорят так о людях, которые чего-то большого в жизни добились, стали звездами, стали купаются в лучах славы и так далее, да, не будем сейчас тут им рушить, вот. Но есть Вещи, которые вызывают душевную, глубокое удовлетворение. Для меня это в первую очередь улыбки глаза публики и ее аплодисменты, когда я выхожу на сцену. И для меня не играет большой роли сейчас в данный момент. Может быть, чего-то не достигли. Может быть, мы чего-то не сделали в своей жизни. Но когда я вижу, что люди довольны, удовлетворены моей режиссерской работой, моей работой как солиста, как артиста филармонического центра. Я считаю, что я свое дело сделал в достаточной мере. И это самое важное и самая большая оценка моего труда. Ну, пане Володимире, давайте про публику поговорим. Чернигівська. Вот, по-перше, якою воно є, и, можливо, якось треба вчити чернигівську публику ходити на концерты, слухати класичну музику. Чи у нас а нормально? Но мне бы, я бы сказал, зная нашу публику в достаточной мере, я бы сказал, что она, конечно, избалована вниманием, избалована концертами, количеством концертов. И э, не всегда, на мой взгляд, Черниговская публика уделяет достаточное внимание своим артистам. А что цена такая балована, Пан а, Ну, часто к нам приезжают, знаете ли, вот особенно последние годы, вы же сами видите, да, какие артисты. И вот на этих артистов как раз идет... А, это мы про хотя, выборы из Нового Хотя поговорим, не так? всегда, да, хотя далеко не всегда приезжающие гастролеры дают высокого уровня качества на своих концертах. А как можно выховывать публику? Чем могут артисты, актеры выховывать публику? Я думаю, безусловно. Самое главное поднимать на своих концертах нужные проблемы. Во всяком случае, вот я когда режиссирую свои концерты, организую концерты, привлекаю артистов, я пытаюсь провести и идеи. Мне бы не хотелось, конечно, вот этими высокими, высокопарными выражениями говорить об этом, но мне бы хотелось От когда вы воспитывать спеваете, вы свои... про что думаете? От когда вы спеваете, когда вы звертаетесь до глядача, какие у вас думки? Когда я, когда я пою, я в первую очередь пытаюсь жить тем произведением, которое я исполняю. Я вообще абсолютно убежден, и всегда, когда со своими студентами говорю, я говорю, ребята, в первую очередь вы должны прожить произведение, прочувствовать его. Вы выкладаете Иначе, и вообще не... и, и выкладываете, так, пан ну, Иванович? Да. А где вы выкладаете? расскажите нам. Это институт повышения квалификации. Декан, декан великолепный педагог Валентина Мефодьевна Малиневская, заслуженный работник культуры нашей. Это... Чернігівський інститут менеджменту і культури при академії нашої України. Пане Володимире, говорили ми про ваші концерти, про те, скільки ви сил та натхненні укладаєте в те, аби публіка вас зрозуміла. В січні будуть проходити ваші концерти. Власне, коли і що буде відбуватися на цих концертах? Який буде репертуар? Я сейчас готовлю рождественский концерт, который стал уже традиционным. Для Вы же его подготовили, быть, пана Владимира, так? Ясно. Вы его уже подготовили, так? Да, да, да. И, ну нет, дело в том, что работа проходит вплоть до самого концерта, так что здесь никуда не денешься от этого. Все основное подготовлено. Все основное. Коли, коли концерт? Но тем не менее, до 14 числа. Когда будет проведен этот концерт, идет работа, идет подготовка. А чему самый 14 сечня концерт? Ну, э -э я вам должен сказать, что достаточная загрузка у филармонического центра. на первую очередь, новые. да, получается так. И, и тем не менее, принимая во внимание, э -э возможности нашей публики, администрации филармонического центра взвешиваются все подобные вопросы. И всегда пытается найти компромиссное решение для проведения того или иного мероприятия, чтобы в первую очередь нашей публике было удобно на него попасть. А какие творы вы будете выконывать в связку с тем, что это Новый Рик, что это уже «Писверис-2»? Весь концерт будет составлен из рождественских произведений. Рождественских произведений, новогодних произведений, плюс народных песен. Пане Владимир... Это будет не только песня, это будут танцы, это будет юмор, это будут шутки, это будет какая-то определенная режиссерская линия, проходящая через весь концерт. Так что... Э, вот, бы вы... Э, это, э, концерт на эту тему проводится уже далеко не первый раз. Публика всегда уходит довольна. Я с огромным э, удовольствием пользуюсь возможностью приглашаю всех прийти на этот концерт. Я буду искренне рад. Вот, как бы, хоть бы фрагмент какой-то песни Резвяного напрямка вы бы нам заспевали, ну, хоть трошки. Терки не лайтесь, будь вот, ласка, вас прошу. Ну я не хочу сейчас. Давайте мы, может быть, колядкой обойдемся. Давайте. Да? давайте. Ну э, дело в том, что в любом случае мы уже сегодня говорили с вами на эту тему э, народная песня наша любимая. Она всегда была есть и будет неиссякаемым источником для э, воплощения сценического для воплощения сценического, для любви народной. Ну, здесь можно очень много эпитетов подобрать. И вот обратите внимание, сейчас в последнее время появилось огромное количество коллективов, далеко ходить не надо, театр песни и танца. Джерела, Киевский нас, великолепные ребята, которые в современных ритмах трактуют многие украинские песни, народные, и они звучат свежо ярко, по-новому. Я сейчас не хочу раскрывать секреты, но и в этом концерте в нашем публика обязательно услышит нечто подобное. Так что с огромного Добрый, я зразумела, mm -hmm. ты не все вы раскрывать не будете и не хочете. Ах, шкода. Пане Володимире, часто бывает так, что артист выходит на сцену, І з ним трапляються всякі приємні або ж не дуже приємні ситуації. Можливо, ви нам розкажете хоч би про одну із таких ситуацій. Ну, коли ви, наприклад, забули текст, пісні, яку треба співати, чи такого не буває? Юрочка, буває, звісно, буває. Опять же, я скажу, що чоловік не машина, і збой буває. І... А що ви тоді робите? Є коли... таке поняття. причем понятие, которое касается любого любой отрасли любого направления работы, как профессионализм, и вот кроме всего прочего, кроме навыков основных работы, понятие профессионализма включает в себя и умение найти компромиссный вариант в той или иной остро сложившейся ситуации, например, забыл слова. Кроме всего прочего, творческий человек если человек талантлив, он талантлив во многом. Это уже давно сказанная фраза, и она много раз подтверждает себя в разных ситуациях. Но вот если человек забыл слова, он должен что-то просто придумать. И вот это секрет как раз, то есть элементарно сочинить, чтобы это было и в рифму, и в ритм, и в музыкальный рисунок. Ну. Или же попытаться как-то сгладить. Это уже складно. Может быть, это, это складно, да. Это чисто профессиональные варианты, да. Или попытаться как, ну, это сложно привести пример. Всякое бывало, и веселых моментов бывало много. Ну, например, публика пришла, весела, досыть. Ну, например. Давайте я вам лучше расскажу один веселый давай вот момент можно давайте, давайте это было в 70... 80 м году если мне память не изменяет когда отмечали в советском союзе 60-летие пограничных войск с советских и в одной из станиц кубани когда мы поехали туда для обслуживания концертами нашего населения Произошел вот такой случай. Была огромная сцена, большой занавес Порчевой, который не снимался там много-много лет. Вот. И все это понятно почему, потому что связано все это с большими проблемами какими-то. Он был, естественно, про пропитан пылью. Наш режиссер, дирижер, прошу прощения, художественный руководитель коллектива, вытер, под, подвинул э, край этого занавеса и не обратил внимания на руки, вытер пот <laughs> на лбу. Вот. Как раз было жарко, это было летом. Вот. Впереди сидит оркестр, сзади на стульях стоит хор, два ряда, э, занавес закрыт встает дирижер перед оркестром, начало концерта. Ну, естественно, хор смотрит на дирижера все это вот так. Вот, начинается сумасшедший смех, никто не может понять, в чем дело. Значит, эти, не на стульях я немножко, лавочки стояли, я ошибся, неправильно сказал, лавочки стояли, эти лавочки падают, верхний ряд на передний, передний на оркестр, оркестранты вылетают на занавес, занавес рушится, все эти клубы пыли ужасно. Ну, вот такой вот был концерт однажды. Случаи бывают разные. Вы знаете, я вам скажу, что вот в этой ситуации, конечно, крайне сложно найти какой-то вот такой выход. Пане Володимире, ми з вами зрозуміли, що 14 січня обов'язково необхідно прийти і послухати і побачити, що буде відбуватися на вашому концерті. Ми зрозуміли, що взагалі до філармонійного центру фестивалів та концертних програм необхідно приходити як мого частіше, аби Безусловно. розуміти, що ж у нас відбувається у сфері культури. Я Ірина, якщо можна, я скажу буквально два слова Дело в тому, що кожен концерт несе в собі. определенный заряд энергетики, определенный заряд любви и уважения к публике и направленности. Будь то любовь, будь то какое-то добро, будь то наша народная песня, у нас великолепнейшие коллективы, Сиверские клиноды, Черниговский народные хор, я их очень люблю и всегда с огромным удовольствием прихожу на их концерт. Дорогие друзья, приходите к нам. Каждый наш концерт несет в себе очень много доброго, теплого и светлого. Я абсолютно убежден, что нам сейчас нужно поднимать в душах как раз вот то, к большому сожалению, забытое, чисто человеческое. Это доброта, это любовь, это взаимопомощь. Мы должны любить друг друга, мы должны уважать друг друга. Только тогда Наша Україна буде великим государством. Государством для людей. Після цього мені вже нема чого казати. Володимир <свісна> Гришин – заслужений артист України, гість нашої програми з Новим Роком. І заходьте до нашої програми знову. З Годом, друзі! Щастя вам здоров'я і мирного неба над головою!